Чуть-чуть нажми на газ, пожалуйста, Александр. Еще. Еще. Отпусти. Всем здравствуйте. Приехал Kia Sportage у нас, третий, 2013 года, полный привод, комплектация Prestige. Пробег 125 тысяч, три владельца. Александр, да? Да. Владелец у нас Александр, третий владелец. Приветствую, Александр. Здравствуйте. Погромче, не стесняйся. Здрасте. Да. Вот. Так, дальше. Что у нас тут еще? Купил на пробеге почти 90 тысяч, вот проехал 35 тысяч, плюс-минус. И где-то на пробеге 100 тысяч автомобиль застучал. Да, начал легкий постук. Да. Сейчас стучит конкретно, так прямо солидно. Вот. И холодная, и горячая. Вот сейчас приехала горячая машина. Так успокаивается немножко, но постуки. Стук Да. слышишь. Вот. Машинка в прекрасном состоянии. Ну, пару деталей, возможно, есть крашеных. Там дверь. Вот это все вот показывал он. А так, в принципе, нормально. Машина у нас с Ивановской области. Опять это около города Тейково. 15 километров там. Населенный пункт. Есть у нас. Человек стоит больше года в очереди. Вот. Напоминала себя? Нет, стал ждать, потому что, говорю, машина нужна зимой, чтобы ездить. Всё. Не стал раньше времени. Все, понял. Ага. Вот, состояние салона тоже прекрасное. Все хорошо. Кстати, сейчас забрали Сонату. Владелец доволен. Вот Александр Сергеевич приезжал, забрал Сонату. Все там зиму сделали. Вот. Так, здесь что мы делаем? Делаем движку, делаем форсунки, делаем Теплообменник. теплообменник от Kia Sorento, от двигателя 2.4 для лучшего маслообмена и температуры. Да? Да. Вот. Делаем полный привод. Полный привод не работает примерно уже год. Год. Вот. То есть скрываем коробку, там меняем фильтр масла, соответственно, да, вот дифференциал, меняем раздатку на восстановленную. Восстанавливаем полный привод, в общем, по полной. И полностью по кругу меняем масла, то есть задний редуктор, муфта. Здесь у нас раздатка, коробка, двигатель. Что еще? По подвеске смотрим уже все, что Ну, если попадется, там да? конкретно что-то с ним снимается, если что-то повреждено, ну, Да. Вот, так, дальше, что еще мы? Про масло. Масло через сколько меняется? я когда как 6-7, ну вот каждый год меня езжу не так много, Ага, и получается 6-7. ага. В И этот раз какое просто масло? подольше, потому что я уж не стал дергать. Да. Липовую моли, 30-ку. И последний раз заливал 40-ку, да, что-то? Нет, это я когда Купил? с валами. Да, кстати, про валы, давай в двух словах. Что там у нас с валами? Когда застучало, поехал к местным специалистам. Да, Смешно, да? обратился. Ну так, и чего? Сняли клапанную крышку. Ага. Приговорили валы. Да, он снял Почему-то. один, как называется вот это? Ну, возвращатель. Нет, Э, крышка на вал-то Ага, бюгеля, ну крышка, да. Ага. И такой типа, вот у вас люфт. Я, конечно, сомнений взял. Ну, говорю, ладно, давай попробуем. Хорошо, вот после того, как поменяли валы, Да стук то же самое продолжился. осталось. И Легкий постуканный все равно осталось. Хорошо, а какие-то предъявления ты человеку Да я не были? стал. Не стал, Ну, да? я сам, я чувствовал, что он меня прокатывает. Я же сам согласился на это, пошел. Хорошо, ну не стал просто портить Да отношения, я потому ничего, что, да, ничего не дал, да? конечно. Вот. Заменил валы и заменил. То есть были заменены валы, И все. цепь, Цепь, он сказал, хорошая, ничего не стали. возвращатели. Нет, Нет, да? ничего не вообще. Только вот И это на пробеге 100 с небольшим. Вот так. 100 с небольшим. Ну, короче, 20 тысяч назад. Ну, плюс-минус. Ну, что делать-то? Надо было дальше клапана менять. Не, я Цепь, уже не всё. стал. А Я потом другу- уже другу конкретно пи- стал нафиг. Потом залез в интернет и увидал, да? Ну, грубо говоря, да? Ну, я еще сильно нет, я раньше заходил, но не сильно раскручивал все это, ситуацию. Ну, то есть Разбирался в этом. знал, что задира, но не думал, что как бы что здесь Ну на да, таком эндоскопию пробеге, да? ничего такого не делал, потому что откуда? Понял. И тем более легкое такое было. А мало. эндоскопию ты делал потом? Я думал, может цепь еще что, может это. Нет, ничего не делал. Ничего не делал. То есть, ну тут-то уж 100%, да. Так, Саш, потом давай я- запустим машину. Потом и я всё. уже и не возился, говорю, все уже так понятно, говорю, зачем я буду Да. куда-то обращаться? Давай запустим автомобиль. Прямо с открытым капотом. На улице я сейчас... Все, глушим.
Все понятно и так. Ну, в принципе, все ясно. Про расход масла. Расход небольшой есть на 1000 там, да? Да, Вот вообще грамм небольшой. 100-150. Ну, это все в норме. Это как бы Да, не да. напрягает. Но он есть. Небольшой, но есть. Вот. И так, в принципе, все. Александр оставляет машину. То есть машина нравится, машина будет в семье дальше. Иначе бы не приехал ремонт делать. Все логично. Как бы. Ну, в общем, очередной автомобиль для вас снимаем. Вот. И радуем очередного владельца. Вот. Сейчас владелец уезжает, за ним уже приехали. Так что мы с ним прощаемся. Все, до свидания, Саша. Всего, до свидания. Все. Разборка идет полным ходом. Обнаружили, что снимался поддон. Герметик не родной. Тут болты бы эти Болты. поменены. Болты помененные. Герметик, да, неаккуратно положит. Да. Да, блин. Левый лонжерон показываю. Козявочки присутствуют вот эти, да? Полный привод прокручивается. Его нету, так сказать. Пружинки поменены, стоечки поменены, амортизационная. Все остальное не трогалось. Для ксенона датчик уровня кузова. Диски тормозные новые, да? Еще даже вот просечка тут не убралась, не стерлась, только поставил. Как заживеет. Сейчас постоит, заржавеет, да. Колодочки новенькие, Hi-Q. Из коробки масло слили. Масло чернющее, ни разу за весь пробег автомобиля не мененное. Вот. Тоже это ничего хорошего в этом нет. Вот тут у нас присутствует датчик уровня масла, поддон 6-литровый. Поддон маленечко рыжеватый. Катализатор смотрим, друзья. Визуально хороший. Визуально хороший, но мы убедились, что вот эта визуализация ни о чем не говорит. Даже если нет ошибок и визуально хороший, он может все равно не работать по графикам, по которым должен работать. Как-то так. Так, значит, ребят, здесь владелец сказал, что все меняем, но тут в любом случае все меняем, потому что шум страшный стоит от роликов, муфта заклиненная, помпа шумит. В любом случае мы бы это все меняли. Так, мотор вытащен, да, как вы уже заметили. Значит, сейчас ставим на место подрамник, колеса, рулевой вал, рейку, чтобы докатить до стоянки машину. Соединяем все провода, чтобы не мешались. Вот, начинаем разбирать двигатель и снимать бампер для промывки радиаторов. Так, что хочу сказать. Ну, морду разбирали. Разбирали. Тут жалоба, да, у нас форсунки омыватели фар не работают, да, у человека. То есть предохранитель стоит на месте, но они не работают. Двигатель. Двигатель не шумит, не работает. Сняли бампер, увидели вот такую картину. То есть шланг заглушен свечкой, вот так вот, да? Вот. То есть тут предохранитель ни при чем. По каким-то причинам они разбирали. И не только для этого снималось и дальше. Глубже разбиралось под бампером. То есть вот эти все заглушки, другие эти пистоны заводские, зачем-то все снимали. Может быть, меняли радиаторы. Хотя здесь вот следов удара и следов замены никакой не видно. Что у нас по загрязнению? Может быть, даже мыли радиаторы разбирали, Сань. Вот. То есть, нет, они грязные, но просто с этой стороны шубы нету, как обычно. Слышишь? Между радиаторами шубы как таковой нету. Она присутствует, но очень маленькая. Вот. Чуть-чуть совсем. Вот. Так. Дальше. Саня, что ты хочешь сказать?
Еще чего, Сань? Я говорю, подшипник на промвалу заклинил. Не крутится. Ага. Это который идет на этот, да? Вот здесь вот. Вот здесь вот идет на привод колеса правого. Раздатка снята. Светонет. Шлицов абсолютно нет. Здесь еще какие-то кромочки есть. Так а что, раздатку-то это... Конечно, под замену тумасовка, нитка. Нитка, да. Ну, просто еще есть что-то. Так, вскрыли, видим новые валы, как говорит владелец, да? Ну, также наблюдаем, что заменена цепь. Цепь не оригинальная здесь стоит. Хотя владельца 2 раза спросил, цепь не меняли? Он сказал, нет, только валы. Говорю, точно цепь не меняли? Нет, не меняли. Хотя вот герметик видно, что, да, это уже не заводской. И цепь не оригинальная. Так, здесь радиаторы помыты. Собираю. Сейчас вот вентилятор, вот радиатор. Здесь уже начинает выбивать соты. Вываливаются соты. Подкапотка помыта по максимуму. Все сделано красиво. Морда почти собрана. Остались саморезы всякие там вкрутить непонятные, откуда взявшиеся. Вместо Не наши. пистонов. Так, Сашка морду сдернул. Ой, то есть это, головку сдернул. Ну, тут вот не сильно. Здесь тоже не сильно. Провернем. Значит, здесь самая жирная на 3-м. Да, совершенно верно. Вот 3-й-то вообще хорошо. Прям до верха, аж вот сюда залезают, блин, на Ну, он торец. стучал-то так это достаточно сильно. Что-то ничего не вижу, Сань. Что там смотреть-то? Угу. Ну что, задиры есть. Куда ж без них? Да, значит, зря это все разбиралось. Это вот заводской герметик, да, Сань? Да, Такой красный, непонятный. розовый на них. Что, поддон снимали, переднюю крышку снимали, да? Что Снимали. будет дальше? Можете Ну, вы я еще... так понимаю, что поддон снимали, когда цепь меняли, наверное. Ну, скорее всего, да. Потому что как еще? Я-то не знал, ты там с ней общался. Да. А, да, про распредвалы скажи, что там с распредвалами? Распредвалы новые стоят, а вот стаканы покоцанные, так хорошо. Постели, да, его? Нет, стаканы. Верхний, который. Стаканы Ага. регулировочные. А, все. Стаканы регулировочные, покоцанные. Только что, их менять, что ли, или что? Ну да, скорее всего, придется. Ёлы-палы. Ну, какую-то часть. Ага. Масляный насос сняли. Коробку сняли. Поддон сняли. Грязненько. Сами видите, да? Ну что, сейчас покажем вам поршни. Разберем масляный насос. То есть на шатунном вкладыше тут есть царапочек такой. И также на шатуне на самом. Но на коленвалу ничего нету. Ну, коленвал в любом случае в полировочку отдадим. Как-то так. В общем, здесь грязненько, конечно. Там, где вот насос стоит, почище. И там, где его нет, погрязнее. Так, что с насосом-то разобрал? Да вроде неплохой, сейчас помою. Что-то у нас подряд много насосов под замену были. Да, надо это. И вот здесь. Ну вот этот ничего такой. Внутри. Ставим. Да. С другой стороны, они сейчас не очень дорогие почему-то. Насосы-то Да, подешевели. не очень дорогие. Но за десятку-то все равно. Да, не, вообще гораздо дешевле. 5. Ну что-то там в районе вот пятерки будет.
Тут вообще можно по умолчанию менять. Они раньше дороже стоили. Так я знаю. За десятку стоили. А Там, что сейчас случилось-то? Не знаю. В общем, нормальный, да, насос? Да, оставим. Что, поршни покажем давай и заканчиваем тогда. Что, до Да. разборки? Ой, до сборки. Выключи свет. Кольца залегшие? Да, Ты посмотрел? кольца залегшие, да. Это что у нас? Это первый. Ага, Второй. не торопись. Ага. Грязные, черные. Третий. Ликвимоли. Ага, дальше. Вот он заливает ликвимоли. Ликвимоль заливает? Сейчас, тридцатку какую-то. Ну, не знаю. Всё. Четвертый. Мгм. Ну, учитывая, что там какой-то третий хозяин, да? Да. Это. Да. Родные поршнята, да, на? Завод. Ну да. Ну что, все, до сборки. Да. Всем пока. Да, увидимся. Давайте. Удачи. Мы потащили машинку на стоянку. Без петлички в конец добавим. Саша решил тут что? Расскажи. Поменяем насос. Потому что там какая-то стружка металлическая В сетке. в сетке, да, и прямо туда, я достать уже не могу, она туда вот зацепилась, почти провалилась. Угу. Поэтому в избежание проблем, в будущем Не упал. Ага. поменяем насос сейчас. Все понятно. Всем здравствуйте, Сань, здорово. Привет. Сашка собирает полный привод, начали сборочку, располовинил коробочку, дифференциал собирает. И вот коробочка у нас лежит. Так, блок готов, да? Все готово к сборке. Ну да. Что сделали в двух словах, Саша? Расточили В единицу. Вот, В как раз. единицу, да. В один, да, Да, в это в 0,5 мотор не вышел. не попал. Помнишь, он грохотал-то? Не помню, честно. Вообще очень громко Да? грохотал. Там третий был задран так, что... А, Ага. ну и вот, расточили его в единицу. Поршни там у нас Nippon, кольца там тойотовские. Угу. И головку отремонтировали, там поменяли пару стаканов, по-моему, в нем. Ага. Вал, КД, вал ага. помыли, отполировали, да. Ну и, собственно, все. Что там такого нет. Допол- Стартер-генератор здесь. Здесь дополнительно. стартер-генератор, теплообменник, я помню, Теплообменник, да. дополнительно коробка, да, полный привод. Ну и там замена масел, Замена масел во всех, по-моему, этих, да? да, во всех агрегатах. Вот. Ну, то есть опять дополнительно очень много набегает, плюс еще полный привод, опять же, да, раздатку поменял, да, все? Еще нет, сегодня должны привезти. Сегодня должны привезти. Все в последний момент, не успеваем. Все, понял. Так что Саша тут конетелится, к нам вот приехали. Сегодня у нас 2 эндоскопии и вот еще помывка радиатора. Коробка собрана, привезли раздатку под замену. Так, Саша тут уже колдует. Поршни, значит, у нас Nippon, кольца TP, форсуночки установлены. Вот они торчат, родные, все в штатных местах. Саша колечки ставит. В общем, сборка идет, смазка, сборка, все по плану. Поршня на месте, колено прикручено, все динамометрическим ключом сделано. Все протирается галошей и сейчас будет наноситься герметик. Форсуночки показать, вот. Так, здесь радиаторы помыли, ждем, когда вентилятор сейчас включится, собрали уже. Осталось только снизу защиты поставить и дождаться вентилятора включения. Антифриз поменяли. Человек с Москвы приехал специально мыть радиатор. Саша поставил новый топливный насос. Вот он, масляный, да, вот он блестит там. Я тут пока собирал московский Sportage, Саша уже одел поддон. Коробка на месте. Сейчас сверх собираем. И здесь газораспределительный механизм. А потом обвешиваем двигатель. И идем за автомобилем. Ты вот эту крышку открыл? Я думал, ты про эту говоришь. Да, ты это же на герметике. Я и то подумал, как то. Короче, я не успел заснять тут. Вот Саша все навье, да? Ну да, Кроме? фазорегуляторов Ну, и валов. я имею в виду вот здесь вот. Да.
натяжитель гидравлический, все, да, с храповиком, да, цепь, все новое, все как положено, натяжители, башмаки, цепь. И здесь у нас все чистенькое, красивенькое. Сейчас, значит, закрываем клапанную крышку и начинаем одевать двигатель полностью. Вот. И здесь мы ставим теплообменник, покажем еще, как теплообменник ставим. Ролики, я думаю, все под замену тут. Да, насколько помню. Ролики, помпа под замену, теплообменник. Вот он, друзья. Два фитинга. Нужны два шланга. Вот они там лежат. Они идут к корпусу термостата. Корпус термостата тоже нужен другой, у которого есть вот эти два входа для шлангов. Вот он новый от G4KE поставили мы. От G4KD не подойдет. У них нету входов вот этого и вот этого. Вон два шланга лежат. То есть нужен теплообменник, шланги и сам корпус. Корпус в точности такой же. Все разъемчики, все датчики те же самые. Крепления тем более. Потихонечку все собирается. К нам, раздатка стоит. Промвал новый. Ой, мамочка, мужик попал, да, насколько бабла-то, блин. Промвал полностью целиком. Раздатка, дифференциал, теплообменник. Господи. По-серьезному. По-серьезному там, да, за 200. Друзья, ну вот и все готово. Вот у нас стоит раздатка восстановлена, крышечка, сальничек новый, промвал новый. Здесь у нас помпа свежая, ролики все свежие, муфта, похоже, тоже. Стоит теплообменничек, шланги к корпусу термостата. В общем, все готово. Мы идем за машинкой и внедряем мотор уже в автомобиль. Машинку пригнали, двигатель уже в машинке. Вот как-то так, друзья. Вверх-вниз собирается, колесики прикручиваются, вал рулевой. Вот. Подрамник ставится. Заливаются жидкости и поехали. Здесь надо поменять все жидкости, поэтому сейчас в раздатку. Раздатка пустая пришла. Жидкость я завтра меняю. Раздатка пришла пустая. Жидкости Саша будет менять. В коробке-то что? В коробку забыл залить, сейчас залил. Зальем и выставлять надо, да? Ну, выставлю тоже завтра уже. В общем, жидкости Саша поменяет, потому что времени много. Сегодня очень долго мы другие дела делали, параллельные. В общем, сегодня надо завести, а завтра Саша все доделает. Ну что, в коробку масло тоже налили, все подготовили. Машина на колесах. Сейчас зажигание включено. У нас адаптируется все. Заливаем масло в мотор. Это будет промывочное масло. Запустим. Прогреем, сольем это масло. Поддон у нас здесь 6 литров. С датчиком уровня. Ну и антифриз пошел. Погнали! Готов. Ох, как ему тяжело. Пробег какой? 125 734. Какой? 125 734. Ага. Не хотела жевать-то. Ну да. Застоялся. Пока громковато, сейчас припрется чуть-чуть. Жестковато так. Ну, поршневая все-таки единица. Считай, объем увеличили, блядь. Да, объем Насколько? увеличили. Не на 0,5, а на целую единицу, да? Нет, ну Форсировали? я имею в виду, мне кажется, вот качество поршневой здесь все-таки пониже, чем автовелт. Вот у этого Никонта. Из-за того, что автовелт единицы не нашел-то, да? А нету их. Поэтому Ниппа. Ну сейчас прогреется.
попритрется, поспокойнее будет работать. Пока так как-то прям это волнительно. Так, еще раз уровень в коробке выставим завтра. Все масла сделаем завтра. Да. Сейчас прогреем движок, сольем масло и зальем уже на время обкатки другое. Поднимаем? Да. Давай поднимаем. Подняли. Необходимо все тщательно осмотреть на предметы кичи всяких и лишних шумов. Снизу все погромче. Показывал, не показывал, вот. Теперь полный привод будет работать. Да, кстати, надо попробовать. Может, что не работает. Да. На подъемнике крутанем. В общем, греем все, друзья. Все пока хорошо. Протирается, прирабатывается. Катализатор на месте, да? Да, да, Да. на месте. Попахивает. И не поймешь, какой привод-то у машины, да? Передний или задний. Ты что включил? Просто драйв? Просто драйв, да? И оно должно как бы крутиться, да? Да, да. Всё должно. Греем. Прогрелся, стал потише работать, поуверенней, посимпатичней. Сливаем масло, меняем фильтр, проверяем антифриз, заливаем масло, выставляем уровень, запускаем. Саша, в коробке масло что, будешь менять? Ну еще прольем четверочку. Да. Ты же залил, да, уже, и оно грязное вытекает. Ну, прямо. залил, погоняли, да, и вот оно это грязное. Все, потек бардальчик. Масло бардаль 5В40. На этом маслице нужно проехать 1000, максимум 1500. Обкатать автомобиль в разных режимах. Ну что, уровень выставили, друзья. Надо запускать. Поехали. Время почти 10 вечера уже. Эту машину следующую разбираем с Москвы. Все это проверяли уже. Все, пущай поработает сейчас. Дождемся включения вентилятора. Ну а пока вентилятор включаться будет, так уж выставим уровень в коробке, блин. Ну давай, рассказывай, что будешь делать-то. Так а что, Завтра. поменяем жидкости, завтра погоняем ее. Поменяем жидкости, которые там положены. Что-то там, по-моему, по подвеске просили еще О, посмотреть. Ну, Позвоним. по возможности отрегулируем развал, если там ничего серьезного не будет. И, наверное, будем ее выдавать. Что-то она у нас задержалась там со всеми, Совсем. со всеми моими болезнями, отпусками. Ну что, наверное, не будем показывать, как мы выставляем уровень. Ну да, 100 раз уже Сейчас, показывали. да, сейчас это. Подсоединяем прибор, греем коробку от 50 до 60 градусов. И в смотровое окно, чтобы там потекло тонкой струйкой. Если не течет, добавляем. Если течет толстый, ждем, когда вытечет и потечет тонкой. Вот сейчас прогреется еще чуть-чуть, поработает. И все. Сань, пока тогда. Все? Все, счастливо. Давай.